Так, ну чё я хотел сказать? Суперский закат. Спасибо, Боже, за такое зрелище в самом-то деле. Зрелище удивительное. Я здесь в кустах и за кустами, за пригорком небольшим сделал костерчик. Все это смотрю, великолепие. А великолепие, оно реально великолепие, потому что сейчас вот он затемненно показывает. Это он в самом деле такой оранжевато-красно-оранжевый, такой темно, больше оранжевого, чем он немножко сейчас показывает, то есть чуть посветлее. И там, соответственно, отличные такие облака красивые. И там только что луна, вот она, ее проходили вот эти красивые желтые облака такие, кучерявистые, полупрозрачные, легкие. И прям так красиво было. Фантастический в самом деле пейзаж, честно вам скажу. Да, вот как одна девушка там написала в комментарии в одном, что вот для такого, ради такого стоит жить. В самом-то деле. Там музыка, правда, тоже удачно мне попалась. Так что полностью согласен, что вот такие вот пейзажи, они нашу жизнь делают лучше. Так, сейчас я убавлю все это. Сейчас будем есть. Будем есть то, что нам Бог послал. Я здесь взял свои же палочки, которые до этого зачищал. Я их там так поставил в песок. И они стояли. Никто их не порушил. А они так заостренные, они очень сейчас даже хорошо пригождаются. Это повторное использование. Сейчас я их в другую сторону, на другую сторону. Ага, вот так она проворачивается-то. В общем, как-то так вот все это выглядит. Там закат, сосиски. Да, про что я хотел сказать, что мне вот удивительно. Сегодня я бегал далеко за трубу до конца, вообще вот туда, к Бердску. Пока там табличка есть, что нельзя забегать, там некое государственное предприятие какое-то там с рекой связано. И туда дальше бежать нельзя. Соответственно, я дальше не побежал. Вот. И, соответственно, еще... Да, но когда я туда бежал, я встретил... я увидел мешки с мусором собранные. И увидел парня и девушку. Я такой думаю, надо спросить на обратном пути, что они, экологи. Спрашиваю у них: ребят, вы что это, обратно бегу, спрашиваю: товарищи, вы добровольцы, волонтеры или как, или что-нибудь? Да, мы сами. Девушка и такая, как бы сказать, парень довольно молодой, девочка тоже такая молодая, такая, как сказать, видно, что такая зеленая совсем такая девочка, короче. И, я имею в виду, добрая такая. Еще не вошла в период зрелости этой женской, когда они становятся более циничные, там такие и так далее. И, короче, отлично. Вот так надо было с самого начала, в самом деле. Вот, и, короче, поговорил с ними, оказывается, сами просто пришли и просто сами собирают. Я так еще удивился. Такой дальше побежал такой
Такой доперло на меня, говорит, и повернул и обратно. Уже и вообще их догнал, они уже уходили, уносили этот мусор, да уже почти до железной дороги дошли там в кустах. Я им кричу: товарищи, у меня идея, давайте, у меня маленький YouTube канал на тысячу подписчиков. Давайте вы что-нибудь скажите, почему вы это делаете и так далее. Я вас выложу, там имя, если что, скажите, если захотите. Короче, отказались, когда парень сказал, что на YouTube я не хочу. Я им говорю, ну а как пропагандировать это экологическое сознание там и так далее. То есть люди здесь гадят постоянно, а вы вот здесь вот решили сами прийти и собирать. Они говорят, он говорит, да не, говорит, сегодня, говорит, уже устали, давайте завтра, если что, завтра. Не факт, что это будет, не факт, что я так далеко побегу. И как бы обидно, конечно, но... Потому что одно дело, когда ты это рассказываешь, другое дело, когда вот люди, которые это делают, они тебе что-то говорят, стоят с мусором, ты это видишь. То есть просто люди, они говорят, да вот мы, говорит, целый день собирались сегодня, устали, и типа не будем. Хотя там это легко, конечно, дать. Ну, не знаю, парень не захотел. А так как я настоящий либерал, не те, которые там якают, тыкают, что мы либералы, а сами ведут себя как тираны, скажем так, в обычной жизни там, с близкими и так далее. Ну, это, в общем, я пожалел, что не получилось, и побежал дальше, удивленный этим. Я им говорю, ребята, вообще это для России такое явление, я хотел снять видео для Ютуба. Потому что, ну реально, там на далеких этих пляжах там не так много людей заходит, но заходят. Там пляжей-то особых нету, они очень маленькие. И все равно они там мусорят. Мусора, конечно, намного меньше. Ой, опять попала. Стрелялка. Но все равно там мусор есть. Они сказали, что они до этой водокачки бывшие будут собирать. Поэтому я их поблагодарил там. Вот такие вот дела.